Подарки подготовлены, елка наряжена, но какое новогоднее настроение без главного волшебника страны? В преддверии праздников частичка рождественской сказки досталась и Химкам. В парке имени Льва Толстого собралась детвора, чтобы встретить Деда Мороза из Великого Устюга. Я ожидаю увидеть очень интересное представление. Я жду не дождусь, когда выйдет Мороз. Я жду Деда Мороза с радостными эмоциями. Я у него попрошу очки VR. Ждешь Дедушку Мороза? Да. Мне очень нравится, что я никогда его еще не видел настоящего. Как ты думаешь, какой он? Длинный, очень длинный бородой. Дед Мороз прибыл на двойке лошадей. Добрый старик поздравил детей и взрослых с наступающим Новым годом. Пообещал, чудеса непременно будут, нужно лишь в них поверить. Конечно, не обошлось без зажжения огней на елке. Пора зажечь огни на нашей новогодней елочке. Ребята, вы нам поможете зажечь огонечки на этой елочке? Так давайте же все вместе. Раз, два, три. Елочка, гори! Спасибо тебе, дедушка! Не обошло твое волшебство и нас, и Химки, и ребята, и даже елочку! После новогодний волшебник отправился дальше, в странствие по Химкам. Ну а завершил поездку в духе времени. Дал пресс-конференцию в центре арены Химки. Дедушка Мороз, вы приехали к нам с севера. Так скажите, почему же вы не привезли нам немного снега, чтобы мы тоже могли спраздновать Новый год? Правда. Вот поэтому я и живу далеко от больших городов. Все, что у меня в Великом Устюге, бор сосной, воздух свежий. Самое главное, снег белый, пушистый, морозец славный. Но Химкам же не угодишь. Много снега, не ладно, мало, плохо. Это сколько мнений. Спрашивали не только о погоде. Детей интересовало, как все успеть, какие подарки сейчас в тренде, а также, чем занимается Дед Мороз в свободное время. Оказалось, он катается на лыжах, коньках и в целом ведет активный образ жизни. На рыбалку хожу и встречаюсь со всеми гостями, даже летом. Встречу завершили фотосессии. Несмотря на то, что с возрастом люди все меньше верят в чудеса, мало кто упустил возможность подойти к Деду Морозу и загадать самые сокровенные желания. Вдруг сбудется.